Кто верит в Магомета, кто в Аллаха, кто в Иисуса, кто ни во что не верит, даже в черта на зло всем. Хорошую религию придумали индусы, чтобы, отдав концы, не умираем она совсем, стремилась ввысь душа твоя. Родишься вновь с мечтою, но если жил ты как свинья, останешься свиньёю. Пусть смотрят на тебя, привыкнешь к укоризне. Досадно, что ж родишься вновь, а колкости гораст. Но если видел смерть врага еще при этой жизни, другой тебе дарован будет верный зоркий глаз. Живи себе нормальненько, есть повод веселиться. Ведь и может быть в начальника душа твоя вселится. Пускай живешь ты дворником, родишься вновь прорабом, а после из прораба до министра дорастешь. Но если туп как дерево, родишься баобабом, и будешь баобабом 1000 лет, пока помрешь, досадно попугаем жить. Гадюкой с длинным веком не лучше ли при жизни быть приличным человеком? Да кто есть кто, да кто был кем, мы никогда не знаем. С ума сошли генетики от ген и хромосом. Быть может, тот облезлый кот был раньше негодяем, а этот бедный человек был раньше добрым сом. Я от восторга прыгаю, я обхожу искусы, удобную религию.